Здравствуйте! Сегодня мы собираемся приготовить плов на природе. Достаточно серьезная вещь, требующая большой подготовки, естественно, умения, но с этим поделимся с вами, и, естественно, помощников. То есть в одного приготовить плов на природе практически невозможно, поэтому с удовольствием представляю вам помощника, кострового. Его задача поддерживать огонь, делать его больше, меньше в нужные моменты и следовать всем указаниям пловника, то есть меня. Несколько слов о продуктах. Рис не разваривающийся, очень хорошо подходит обработанный паром длинный рис. Классически принято считать, что на килограмм риса необходим килограмм моркови, килограмм мяса, килограмм лука. Если вы хотите получить вкусный плов, поступите чуть-чуть хитрее. Возьмите на килограмм риса, килограмм моркови и килограмм лука, 2 килограмма мяса. У вас получится все великолепно. У нас пропорции 3 килограмма риса, соответственно 3 килограмма моркови, 3 килограмма лука и 5,5 килограммов мяса, примерно, говядина-баранина пополам. Говядина желательно постноватая, мякоть, баранина желательно с жирком и с костями. Маленький совет, пожалуйста, никогда не делайте плов из свинины, это не плов. 3 головки чеснока мы будем использовать, естественно, растительное масло, лучше кукурузное, если не найдете хлопкового, конечно. Пару слов о специях, то, что мы будем использовать. Красный черный перец, барбарис, кинза, зира, куркума или шафран, и, естественно, соль. Инструментов требуется минимум, шумовка и нож. Разделываем мясо достаточно крупными кусками, вот примерно такого размера. На самом деле узбеки практически не разделывают мясо. Когда готовят большой плов на большое количество людей, кладутся очень крупные куски, которые режутся уже в самом конце и потом подаются к столу. Мы возьмем среднего размера куски мяса. Для чего? Во-первых, чтобы при жарке оно не прожарилось, в нем осталась сочность, и она отдала в зирвак, в бульон, все свои вкусные штуки, которые в мясе содержатся. И для того, чтобы мясо получилось и обжаренным, и отваренным одновременно. Пару слов о костях. Хотя считается плов вторым блюдом, на самом деле все принципы готовки самого бульона, который мы варим до закладки риса, практически те же, что и в супе. И, естественно, если у вас там не будет костей, не будет хорошего навара, не будет достойного вкуса. В самом начале готовки необходимо разогреть казан до достаточно сильной температуры, прокалить, раскалить его, для того, чтобы все обжаривалось достаточно быстро и не теряло сок. Вначале наливаем масло. Масло на такое количество необходимо примерно пол-литра, а в принципе стакан масла на килограмм риса. В масло бросаем небольшое количество лука, сырого репчатого лука, с двумя целями. Во-первых, для того, чтобы убрать запах из масла. Во-вторых, для того, чтобы проверить, насколько оно раскалилось. Итак, проверяем масло на раскалку и убираем из него запах луковицы. Масло готово, масло раскалилось. Мы вынимаем лук, отдаем его природе и подкладываем еще огня. Это самый ответственный момент, обжарка мяса. Нам нужно его не пересушить. Сами понимаете, вещь достаточно рисковая. Если вы загубите такое количество мяса, вам этого не простят. Сейчас мы делаем следующее. Это старый арабский прием. Мы обжариваем мясо в красном и черном перце. Оно приобретает цвет и вкус. Потом мы, естественно, еще раз добавим и красный, и черный перец, но это будет уже совсем другая история. Это один из основных принципов готовки практически всех азиатских блюд. Если мы отвариваем мясо и снимаем пенку, которая образовалась из-за крови, которая есть в мясе, то азиаты обжаривают мясо с той же целью – просто убрать кровь. Но нам важно оставить в нем сок, вкусность и прочее. Поэтому мясо мы обжариваем не до готовности, а просто до румяной корочки. Пока обжаривается мясо, мы можем разделать овощи. Делать это нужно достаточно быстро, потому что мясо жарится, я так понимаю, осталось недолго. Морковка режется длинной соломкой. Лук нужен полукольцами или кольцами. Мясо покрылось симпатичной, румяной, аппетитной корочкой. Сейчас мы будем закладывать овощи.
Не кладите морковку и лук в обжарку одновременно. Дело в том, что лук дубит морковку, и она не становится мягкой. Поэтому вначале мы кладем морковь, слегка ее притушиваем, после запускаем лук. Может показаться, что морковки очень много. Это обманчивое впечатление, она упаривается, уваривается, как, в принципе, любые овощи. Ну вот, морковка практически готова. В смысле, она стала мягкой. Ее нужно довести просто до состояния мягкости. Этого достаточно, мы сейчас запускаем лук. Вообще у лука замечательная вещь, он в плове пропадает. Его потом найти невозможно. Поэтому, если ваши гости не любят лук, смело кладите его, они там его не найдут никогда. На лук надо еще меньше времени. Достаточно, чтобы он просто тоже стал мягким, слегка притушился, и все. Настала очередь для первой серии специй. Это у нас будут зира. Зира отдает 2 раза вкус. Мы ее будем класть еще в конце. Барбарис. На килограмм примерно, ну, граммов 5-10, наверное, барбариса, для того, чтобы плов приобрел такую аппетитную кислинку. Кинзу можете класть, можете не класть. По желанию, есть люди, которые ее терпеть ненавидят, но те, кто ее любит, влюблены в нее навсегда. И теперь просто заливаем водой, чтобы все тушилось и превращалось в так называемый зирвак. То есть бульон, в который потом мы будем закладывать рис. Заливаем мы все это дело кипятком. Заливаем, чтобы покрыло овощи с мясом, для того, чтобы протушить. Когда зирвак закипел, необходимо убрать огонь под казаном, чтобы он просто равномерно и спокойно кипел до готовности мяса. Прошло где-то примерно минут 40, зирвак практически готов. Нам осталось попробовать мясо на готовность. Мясо пробовать мы будем следующим образом. Нужно найти самый крупный кусочек. И для того, чтобы быть полностью уверенными в том, что оно готово, разрежем его пополам и попробуем мясо из серединки. Существует предубеждение, что пока парится рис, пока он доходит, мясо тоже доходит. На самом деле я советую вам подготовить мясо практически до конца. Кстати, пошел дождь, но это не помешает. Это как в старом добром октябрьском эле. Чем больше туда накапает природных сил, тем вкуснее будет плов. Пробуем мясо. Плов практически готов, точнее готов зирвак. И сейчас надо приступать к закладке риса. Но до этого момента нужно сделать еще пару операций. Во-первых, нужно попросить нашего любимого кострового, чтобы он распалил огонь как следует, чтобы вода из риса выпарилась максимально быстро. Мы еще раз кладем зиру, но в этот раз растираем ее несколько сильнее. Мы кладем шафран или куркуму, что найдете. Мы кладем немного черного перца и солим. Итак, сейчас наступает самый ответственный момент в варке плова – рис. Рис не должен перевариться. Рис должен быть готов, но остаться рассыпчатым. Для этого нужно оптимальное количество воды. Это количество воды для каждого риса подбирается отдельно. Выяснить это можно только экспериментальным путем, к сожалению. Этот рис достаточно много берет воды. Мы будем наливать воды на где-то примерно 2,5 пальца над рисом. И очень быстро ее выпаривать. Рис необходимо аккуратно разложить ровным слоем по всему казану и аккуратно через шумовку долить воды. Мы залили водой рис. Сейчас мы ждем, чтобы вода ушла под рис. Сейчас мы разбиваем огонь, во-первых, для того, чтобы он практически полностью прекратился. Осталось только немножко, буквально парочка угольков, чтобы томить рис. Мы кладем чеснок. Чеснок мы кладем не чищенным, просто очищенным от, может быть, корней и помытым. И все, не более того. И сгребаем рис горкой к середине, аккуратно, не перемешивая ни в коем случае, от краев к центру. То, что там осталось немного воды, это даже хорошо. Она как раз нужна для того, чтобы пропарить рис. Теперь самый интересный момент. Дело в том, что у нас от нашего казана нет крышки. По идее, сейчас нужно накрыть тазиком и проложить мокрым полотенцем. У нас этого нет. Это наше ноу-хау. Мы накроем ее фольгой. Прошло где-то примерно минут 20, и рис должен был уже пропариться. Ну что, перемешиваем, подаем к столу. Волшебная вещь. На самом деле волшебная. Тот, кто хоть раз приготовил настоящий плов, и он у него получился, и тот, кто хоть раз попробовал настоящий плов, навсегда поймет отличие, навсегда поймет, в чем разница между кашей с мясом и этим волшебным блюдом. Приятного аппетита, будьте здоровы!